они оскверняют все на своем пути. Пойдем. Изера не остановится, пока весь мир не погрузится в кошмар. Ксави использует Малфуриона как наживку, чтобы отвлечь меня от Изеры. Только мы можем ее остановить. Малфурион, любовь моя. Тысячи лет он дремал в глубине лунной поляны. Когда меня терзали сомнения, я спускалась к нему и смотрела, как он спит. Даже спящим он всегда дарил мне покой. И тогда я вновь возвращалась наверх к своему народу. Когда он вернулся, вдвоем нам все было по плечу. Мы словно никогда не расставались. Тебе знакома такая любовь? Но Ксавий заставил меня сделать выбор. Я должна оставить любимого и сразиться с прекраснейшим созданием на свете. Вам конец, смертный! Сон будет уничтожен! Только через ночь. Годя, отвлеки ее. Лианис, лечи нас, а ты за мной. Неужели мы потеряли тебя, Изера? После всего, что мы сделали. Я, наконец, открыла глаза, жрица. Я вижу вечную ночь. Кошмар поглотит все сущее. Именем Луны мы покончим с этим безумием. Я избавлю тебя от мучений. И обещаю, мы отомстим за тебя. Я не знала, что это не сон. Я слышу